Ну що ж, а, пішли серйозні хлопці у нас, яких ми вже бачили. Евальдас Петраускас, це наш, можливо, найзірковіший легіонер нашої команди, якого ми всі пам'ятаємо за Олімпійськими іграми, прізвисько якого Вайт Тайсон. Хоча далеко не перший це Вайт Тайсон. Так, да, ну ребята дійсно серйозні, не менш серйозні, ніж предыдущі пари, я би сказав. Евальдас Петраускас дійсно парень очень зілічний. Многие его называют таким белым Тайсоном, литовским Тайсоном, как угодно. Ну, действительно, манера у него э, чем-то, чем-то похожа. Он агрессивен. Что для нас такая, быть, манера ближе до Беринчика. До него мы больше, ну, роднейший нам, чем Тайсон. Да, ну, многие хотят копировать в какой-то степени Майка Тайсона, быть похожим на него. Таких боксеров хватает, но будем откровенны, что кого-то действительно по-настоящему похожего на Майка Тайсона, на его манеру, на эту пружину просто в боксе пока что не было. Он единственный неповторимый. Ну и суперник. Замыть. Заявится Эвальдеса Петрауска с Карлос Аквино. Другой бей. Для цього 25-річного аргентинця. Перший також в цьому сезоні він програв представнику команди Італіан Тандер. Ренато де Донато. Ну, такого боксера ми за два сезони не побачили. Новий хлопець, новий боксер у складі італійців. Ну а це і є сам Карло Саквіно. Дебютант формата ВСБ. А, ні, все-таки у нього один бой є. Так, і один програш. В этом сезоні он... Ну і ростом тут у хлопця питань немає. Так, да, високий. Ну, а наш Петраускас набагато нижчий. І такий досить сухий аргентинець. Ну і вага вже серйозна, вага, у якій можна очікувати падіння, нокдаунів 64. в ну, 64. Зараз те, що ми казали, нам коли боксував Агент, що нам. Дуже потрібна перемога. То зараз нам дуже сильно вже потрібна ця перемога. Нагадаємо рахунок 2-0 на користь аргентинців. Якщо, не дай Боже, програє і Евальдас. Ну, 3-0 буде. вже не нельзя. Що тут говорити. Три поєдинки залишилися, Бо всіх нужна держати перемогу, інакше не віддати нам заветних трьох очків. Які нагадаємо нам потрібні для того, щоб повернутися на першу сходинку, яку ось посіли після вчорашньої перемоги. Італійці над німцями, хоча знову ж таки у них на два поєдинки більше. Хоча ось я думаю, що цей двобій, який ми зараз побачимо, є претендентом на одним з найвидовищніших за цей вечір. перш за все, тому що ну не бачив я цього Карлоса Аквіну, хоча добре бачив Евальдеса Петраускаса під час його зустрічі тут у Києві проти. Презента італійця, ну, представника італійського клубу Берніміра Станковича. Станкович, який в свій час у попередньому сезоні перемагав Дениса Бірінчика. Чи знову ж таки? До тієї перемоги Станковича над Берінчиком є запитання. Такі враження В'ячеславович там на голову вищий. Аргентинець да, не більше. 21-летний литовец Эвальдас Петраускас. Что у него в активе? Это, конечно же, бронза Олимпиады 2012 года, чемпион первых юношеских Олимпийских игр 2010 года. Именно Петраускас должен был боксировать в финале с Василием Ломаченко на Олимпиаде, но его срубили. Тогда судьи и протянули корейца, с которым Вася в финале без вопросов разобрался. Ну, соглашусь с тобой, Владимир, конечно, потенциально этот бой может быть, наверное, одним из самых зрелищных в сегодняшнем вечере. Потому что бои с участием Вальдеса Петраускаса, как правило, очень и очень зрелищный парень. Любит прессинг, он активен в ринге, его манера многим нравится. Но мы помним, как нелегко ему далась первая победа в формате ВСБ. Но мы помним его суперника. Да, йому протистояв очень серйозний парень Бронимир Станкович. І там до последнего ми не були уверены в том, що подымут руку Петра Ускасу. Ну і дуже потрібна нам ця перемога. Нагадаємо, вже 2-0. Ми горемо в Аргентині. Після поразок Кудрякова і. И... дебютанта Авагяна. С первых секунд закрывается, на будто в панцире Петраускас. Понимаем, что за такую разницу в росте требовалось так вот разрывать эту дистанцию, идти в ближний бой туда под руки, под лікті суперника. Да, ну для Петраускаса, наверное, не проблема разница в росте. Он сразу показывает, в общем-то, что он может выходить без проблем на свою ударную дистанцию. Та й звик, так? Просто звик, же, що багато суперників є вищі за нього. Лише 163. Зріст Петра Оскаса. Такий уже дуже спокійний, приємний хлопець. Після першого свого двобою з Танковичем нашому кореспонденту Олександру Золотогорському зазначив: ну, подивіться, ну, це майже професійний бокс. о. Ну що, тут був нокдаун? Не відчитувати рефері, хоча мені показалось, що там дійсно пройшов мощний левий боковий. И можно было бы отсчитывать нокдаун. И сейчас продолжает свою Там шквальную же, атаку Петраускас да, в своей лучшей манере. <свят> Хочет замесить, просто уже в первом раунде смести с ринга соперника. Еще один правый тяжелый пропускает. Но на этот раз рефери обязан отсчитывать. Два, три, Хотя четыре, до этого тоже был четыре, нокдаун. Дуже Петрауску знову ж таки до тієї історії. Нашому кореспонденту сказав, да це професійний бокс, про що ви говорите? Справжні вже рукавички, все справжнє. Він просто в захваті був після того бою із Станковичем. Та й підтримка гарна була тоді у нашої команди. Да, превосходно, раунд. Очень хотілося б, щоб зараз и закончил этот бой Петраускас. Предпосылки к этому є. Сил, потому что если выдержит все эти атаки Буде и затянет, затянет, да, бой э, соперник Карлос Акуина, то тут уже многое будет зависеть от выносливости от того, кто будет лучше выглядеть в последних раундах. Действительно, еще такая стратегия покласти соперника в первом раунде. Хотя я дуже сомневаюсь, что такий акцент зробив наш досвідчений Валентин Соболевский. Вже, таким же є боксером Петраускас. Ти правильно кажеш, якщо ось так піти вперед, вимахатись у першому раунді і віддати другий-третій, то така тактика нікому не потрібна. Ні, ну в принципі неплохо. У нас вже ми бачили нокдаун. Хоча деле там два було нокдауна і продовжують свої тяжелі бомби вибрасувати з Пітрауска <зас> достатньо точно. Ну, більше не білий Тайсон, а білий Туа. Так, на відмаш з розмахом він пробиває по супернику. Хоча знову ж таки суперник той бачить Йо! цей удар і не встигає просто піти від цього удару. Всі ми зрозуміли, на якій дистанції буде працювати разгромний. Петраускас. Я би сказав, розгромний раунд для Карлоса Акуіна. Петраускас превосходно його проводить. Надіємося, що так от буде продовжуватися і далі. Ну, так режиссеры вырешили нам такие. Ну да, дати, тут показывают да? почему-то атак, атаки именно от аргентинца больше. Первый нокдаун нам не демонстрирует, так? Вот показали бы да, тот момент, когда оказался на конвасе соперник, и рефери посчитал, что там ничего не было. Вот этот момент, по по-моему. Да, вот левый боковой. И вот, ну и что? И, сразу после удара соперник пошел на конвас. Почему не отчитывал рефери вопрос? И сейчас well еще well большой well вопрос, well, как well. посчитают well, well. судьи. Well. Потому что, well, now, по идее, должны ставить 10-8. О, ну все, без вопросов. Все по-честному. 10-8. Первый раунд выигрывает Эвальдос. Серьезный такой задел делает для победы в этой поединке. Но впереди еще 4 раунда. Может все поменяться. Ну змінитися все може. Може змінити аргентинець, так якщо зуміє відтіснити нашого Петраускаса на ну, хоча б середню дистанцію, хоч якщо почне використовувати свій джеб, тому що ну також розуміємо, що руки довші у аргентинця. Але ну як легко, дуже легко і класно розриває цю дистанцію Петраускос, чомусь знизу не пробуває, всі удари бокові. І десь трошечки, мені здається, ось не докручує кулак. Не може, точніше, за рахунок того, що ось дуже близько знаходиться, довернути кулаки, точно пробити в щелепу Петраускас, але не боксом знову ж таки єдиним. Нагадаємо, що 23 лютого у звичний для вас час стартує, поновлюється програма про футбол, ну, тому що йде вже футбольна весна. Ігор циганник та Олександра Лобода в ефірі, як зазвичай, про футбол 23 лютого. Лютого дочекает, если Бескова Мы Видим, второй раунд точно так же разносит соперника по Рингу Петраускас. Очень все неплохо это смотрится. И мы видим, сейчас Аргентинец повыше держит руки. Понимая, что с таким соперником тут нужно. Uh, больше внимання уділяють Ну, Таке враження, що головною тактикою на другий раунд у аргентинця є заспокоїти литовця, так? Ну що б'є і одразу крок назад. Б'є джеби і крок назад. У аргентинця розуміє, що. с таким мини кроком в невеликим, вот же Петропавловский с разрывается дистанции, вот так вот пробывает. Да, на скачке левым боковым, Но, к сожалению, не очень Никто. плотно прошел. Да, этот удар немножко только зацепил, но вот эти да, вот эти скачки, вот эта манера за это, в общем-то, его и называют таким белым Тайсоном. Манера действительно достаточно зрелищная. Я бы сказал, что в этом втором бою, вот сейчас, во всяком случае, Петраускас лучше выглядит, нежели в дебюте. Хотя и соперник, конечно, другое. А мы знаем поговорку, что ты боксируешь так, как дает тебе сопернику. Сейчас очень неплохо перехватывает аргентинец. Почему-то просто стоит и прямая на обличие на минимальный блок. Ну, тут же отвечает Петраускас. Да, вот сейчас показал, такой характерный момент был Аргентине, что ему все-таки есть чем отвечать. Не так он прост. И нужно быть внимательным в защите Петраускасу. Хотя второй раунд в любом случае, я думаю, должны отдавать судьи легионеру украинских атаманов. Ну, дай Боже, очень потребно, знову ж таки, ему нам, эта перемога У третьому двобою, тому що два попередні не на нашу користь. А нам нагадаю, що після вчорашнього вечора у Німеччині, де німці поступилися італійцям за рахунку 2-3, ми вже не на першому місці, віділігну там, там Валентина Сабальовська, Андрія Сініпупова. Бывшего боксера профессионала, ныне один из лучших тренеров. В этом сезоне он помогает атаманам. Видим, тут разделились почему-то мнения. Судей. Двое почему? объективно отдают. Да, двое объективно отдают Один почему-то увидел победу аргентинца. Как он ее там нарисовал, вообще непонятно. Там была только одна, по-моему, нормальная результативная атака. Так. Ну за одну атаку 10 баллов не дают, да? Да, странно. Ну вот. То, о чем мы говорили, тут будут стараться вытягивать аргентинцев, поэтому нужно очень уверенно выигрывать каждую трехминутку, чтобы не было таких возможностей, теоретических даже, судьям где-то что-то подрисовать. Ну, также хочу нагадать, чтобы вы прояднувались до голосования за найяскравіший и найкрасивіший гол, футбольный гол 2013 года, это все на официальных... Офіційних... Сторінках групи програми про футбол у соціальних мережах ви можете обрати вражаючий, наймайстерніший, результативний удар. Кожен із восьми претендентів на перемогу сподівається, можливо, саме на ваш голос. Вісім найкрасивіших голів, з яких ви маєте обрати один. Знову ж таки місить так. Вітрауська суперника затискає окут, затискає до канатів, Відповідає. Не дуже активно аргентинець, тому що розуміє, що з кожним джебом можна отримувати двічі від Петраускоса, який, ну, мені здається, набагато швидшим є у діях руками. Чогось трошечки зупинилися боксери, можливо, через третій раунд на ногах, так? Просто вперлися один в одного. Да, ну, це не странно, аргентинець, похоже, теж любить середню дистанцію, несмотря на те, що він такий височений, длиннорукий. Он, в общем-то, не старается стоять на дальней. Он не делает ставку, как мы видим, на такие силовые удары. В отличие от Петра Ускаса, который вкладывается практически в каждый удар. И меня это беспокоит, чтобы хватило этого запала на все пять раундов. Мы слышим... Просыпаются зрители. Начал Петраускас э, отступать в предыдущем эпизоде и просто зрители сейчас э, требуют, требуют, чтобы переходил в контрнаступление Карлос Эквина. Да, нелегко. Ну, Сейчас третий раунд, наверное, лучший для аргентинца. Ну, был час подыхать у него, и Петраускас снять вся. Ну, выдохся, не... ну, я не рискну сказать, что в третьем раунде. Тяжело дышит, мы видим, э, наш легионер. Нет уже такого высокого темпа, как первых двух раундов. Но то, что часто случается с такими боксерами, как Петраускас. Шквальные атаки, да, вот этот э, напалм... Не всегда его хватает на всю дистанцию. С тревогой ждем третий раунд, потому что... Ну, в какой-то степени раунд был ровный. Были моменты у аргентинца, когда останавливался Петраускас и принимал удары на себя. Вот. Ну и на повторах мы видим, что мягко принимал удары. Карлос. И видим, все трое судей, к сожалению, дают аргентинцу. Ну, трошечки, трошечки прибрав швидкость. И акцентованные удары Петрауска, как тут одразу же нарахували перемогу аргентинцу. Но с таким раундом, как третий, перемоги может и не быть. А как розпочиналося все? Да, много-много сил отдал, особенно в первые трех минутки и И вот чем это все оборачивается. Начал делать паузы и немного останавливаться. Тут же Карлос и Куина этим воспользовался. Удар после команды стоп. От аргентинца. В какой-то степени можно сказать, что Карлос Эквино адаптировался к сопернику. Даже если пропускает удары, э, то он их э, амортизирует, да. Если в первом раунде голова у него там чуть ли не отлетала, и он побывал в нокдауне, то сейчас вот видит эти удары, вовремя уходит. И таких плотных, точных ударов от Петраускаса практически не проследит. Зникло, просто зникло Эдуардо Кажучи. Ти про що? Ну, якщо зараз ми дивимося бокс із Буенос-Айреса, то 14 лютого ви можете не лише по телевізору, до речі, а прийти у бровари і підтримати нашу улюблену команду українських атаманів. Адже, адже саме 14 лютого, 19.00, У броварах українські атамани вийдуть у ринг проти німецьких орлів. Дуже довго очікувана зустріч. Тому підтримайте команду як у броварах. Так и на телеканале 2 плюс 2 мы вас будем и от 19.00. Да, поддержка нам нужна, тем более, что мы видим, как нелегко сейчас вот последние матчи вы встречи проводят украинские атаманы. Выиграли у американцев со счетом 3-2. И вот сейчас переломный момент. Все зависит от Петраускаса И, собственно, от Карлоса Куина. Если третью победу сейчас аргентинцы одержат, то, в общем-то, они завоевывают три очка. И таким образом они берут реванш. Но время еще есть. Четвертый раунд. Продолжается, к сожалению, пропускает. Попятился назад, открытый Петраускас, но пропускал. Чего абсолютно нельзя было делать, нельзя было допускать. Что, снова-таки, знаем, знаем мы Петраускаса. Петраускас, это и побачили, первый раунд, может закончить одним ударом Петраускаса. А может и не закончить, так? Ну, вот в том-то и дело, что он мог теоретически закончить в первом раунде, когда ему удавались очень хорошие такие тяжелые атаки. Штормило там Карлоса и Куина. Он был на грани, можно сказать. Но сейчас все поменялось. Он привык к сопернику, он уже знает, чего от него ожидать. И вот нашёл похожее противоядие, и при всём при этом Петраускас приостановился. Нет у него уже сил и энергии, выглядит так, как в предыдущих раундах. То же самое, цікаве, що й дистанція то середня, так. Не відтиснув аргентинцю десь далеко Петраускаса на відстань витягнутої руки та джебом. Йому підходить те, що ти казав у другому раунді, так? Ну вот мы даже по повторам видим, что все равно раунд ровный. Вот если бы не та обидная такая ошибка, где в конце раунда она пропускал Петраускас, то можно было бы надеяться, наверное, на победу. А так 10-9. Все трое судей четвертый раунд отдают аргентинцу. И таким образом у нас пока что ничья. 37-38 на карточках двух судей. И от этого пятого раунда будет зависеть не только исход этой встречи, а, в общем-то, и победитель этой матчевой встречи, потому что третий ну, бой, если выигрывают аргентинцы, у них три балла. Ну, будем надеяться на эти последние три минуты, хотя за баллами, так уже надеяться... Важкувато тут треба класти вже суперник, але це ось я кажу через те, що лише знаю, що Петрауско зможе. Та є важка вага вже. Ну важче ніж перші хлопці. В вазі 64 набагато частіше можна побачити. Ось, наприклад, нокдаун, які ми вже бачили, один бачили, а один просто не зарахували у першому раунді. Ну, манеру свою не меняет Петраускас. Как мы видим, энергоресурсов осталось немного, но он все равно старается вкладываться в удар. Но при этом эти удары уже не такие мощные, не такие скоростные, акцентированные. На них успевает реагировать соперник. И в своей манере, особо не вкладываясь, рассчитывая больше на такие атаки, комбинации, Роботи ну, не панчером, я, так, Аргентинець. Взагалі не панчером. Ось за рахунок саме комбінації, які. Та й Пітраускас якось дає пробити ці дві які, ну, не є чимось новим від Аргентинця. Також досить академічний бокс від суперника. Але чомусь приймає такий бій Пітраускас. Ну, невже не вистачає його на Ну, тут даже не 5 раунде Вячеслава. Ну и о ком у Петрауску ну... запынелся, У четвертому просто так И уже mm -hmm. видно, аж просто бьет. Буквально уже в третьем начали пробиваться такие первые паростки усталости у Петрауска, к сожалению. Да, до этого он привык, в общем-то, к трем раундам, и ему хватало энергии в своем стиле боксировать. Вот в этом формате ВСБ немножко тяжело ему рассчитать свою энергию, свои физические возможности. Не рассчитал, к сожалению, не рассчитал Петрауска. Сейчас мы видим, останавливается все чаще, пытается клинчевать. А вот аргентинец, как ни в чем не бывало, в такой же манере, как и в первом раунде, боксирует, множество ударов выбрасывает, да, они не такие мощные акцентированные, но их много. И среди них проходит точно. Концовка пятого раунда. Нужно идти вперед, Петраускасу, последний шанс для него, последний шанс для украинских атаманов в этой матчевой встрече. И не удалось получить три балла. Не, но... не удалось, да. Ну что, еще произошли. соперника. Так? Терзают смутные сомнения, что этот раунд отдадут Петраускасу. А Петра маєш на увазі. Ну, ну, да, ну лише Ну... У нас нічого по итогам чотирьох раундів. Все від одного раунду, як посчитають. Ну, люди. домашні стіни. Да, ну... Треба на це сподіватися. Треба було не сподіватися, вже вкотре ми про це говоримо, коли буксуємо. Та й дома. Тут не лише місце проведення має значення. Хоча на повторах ми бачимо, тут достатньо ударів проходило Пітраускоса. Ну, опять же, таки... ровный раунд и мнения судей разделились 47 47 таким образом на карточках двух судей у нас ничья и но один все-таки судья дал 48 47 аргентинцу и должны сейчас принять решение кому же отдавать победу в таком случае Ну и Я дуже важный бой. Еще раз нагадаемо для нас. предыдущие два мы проиграли. Да, все решается именно сейчас. Если говорить о победите победителе матчевой встречи, но все равно мы напоминаем, что впереди у нас еще два поединка: Дмитрий Митрофанов против Карлоса Габриэля Азана и тяжи Сергей Корнеев и Факундо Салис. В любом случае нужно поддерживать этих ребят. Если даже мы сейчас проиграем, речь идет уже о том, чтобы завоевать хотя бы один балл. За две победы один балл команда получает. Но все может ищиться еще и сейчас. Надеемся, что судьи поднимут руку Эвалдесу Петраускасу. Но нам дуже це потрібно. Та и непоганий бій від литовця. Вчата, взагалі, просто супер. А ось потім все трошки литовець. Ну ось вона і кульмінація. Якщо зараз переможемо, можемо за загальну перемогу ще зачепитись. І Якщо ні, то ми програли. La decisión es unánime. Единогласне. El poder Grecia Evangelos Vougiokas. Фаль 48 а 47. 48 а 47, ми вже на туди, якщо одностайним, так? 48 а 47. 48-47, хотя мы видели, там 47 было на карточках двух судей на плашке, когда нам показывали, но тут что-то пересчитали, видимо. Да, не помог и нокдаун Вальдесу Петраускасу в первом раунде. К сожалению, проигрывают украинские атаманы. Три балла у аргентинцев уже в активе. Они реваншевались. Взяли реванш у нас. Но впереди еще два поединка. И хотелось бы, конечно, завоевать хотя бы один балл. Вот, видим счет. 47-47. Но при пересчете отдали преимущество все-таки аргентинцу. На жаль. Ну, а мы дали наш головная зерка сегодняшнего вечера Дмитро Митрофанов. Давайте его дочекаем.